Секції для занять кульовою стрельбой та парашютно-десантним спортом нещодавно відкрив військово-патріотичний спортивний клуб «Захист» у ЗНЗ 2. Оборонно-прикладная подготовка в нашем клубе составляет очень важную роль, и поэтому качество оборонно-прикладной подготовки является это учебно-материальная база. Если есть хорошая учебно-материальная база, мы можем подготовить качество наших спортсменов и наших воспитанников. Не только спортсменов, это просто воспитанники. Не обязательно, что он будет заниматься рукопашным боем, но может научиться стрелять, он может научиться обращаться с парашютом, потом, если есть желание, прыгать. А также мы уделяем медицинской подготовке. І тактичної підготовки. Діти навчатимуться правильній стрільбі з пневматичної зброї, вивчатимуть парашут, надання першої медичної допомоги в польових умовах, а також вивчатимуть тактику проведення бою. Ті вихованці, які закінчать секції захисту, матимуть при вступі до вишів деякі пільги. Мы наконец-то добились того результата, которого мы мы шли очень долго. Мы говорили о том, что ребята, которые заканчивают обучение в нашем клубе, должны иметь квоту или льготы при поступлении в высшее учебное заведение. Разработана такая анкета. Это Федерация военно-спортивных многоборий заключила договор с Академии национальной гвардии Украины, Академия сухопутных войск, которая находится во Львове и Академия сухопутных войск, которая находится в Одессе, а также налоговая, ну, фискальная сейчас служба, факультет налоговой полиции. И ребята, которые проходят обучение в нашем клубе, они уже вбиваются в базу данных и по выпуску они уже пользуются приоритетом при поступлении. Відкриття секції вдалося за підтримки військової частини керівництва ЗНЗ No2 та батьків. На початку секції мають змогу відвідувати лише вихованці захисту у перспективі. Набір у групи усіх бажаючих на навчання кульовій стрільбі прийматимуть з 10 років на парашутно-десантне з 14. Стрільбу будемо проводити з воздушек, так скажем, с пневматических винтовок. Хотим еще приобрести пневматические пистолеты, то есть будет стрельба с пневматических винтовок, с пневматических пистолетов. Это будет в программе клуба, как бы подготовка к соревнованиям, потому что во всех соревнованиях уровня Украины и выше везде проходит стрельба. Будем готовить деток с 14 лет уже есть как бы договоренность с ДОСАФом. Раньше он назывался ДОСАФ, сейчас дробзона Федоровка в Кировограде, мы уже слышали такое. Вот, там проводятся парашютные прыжки. У них два года был застой немножко, с этого года они уже начали работать. То есть, в принципе, детей будем готовить здесь теоретически Да, Я думаю, со следующего года, если все будет нормально, уже будем выезжать на практические прыжки. Після того, як теоретичні знання з парашютно-десантної підготовки будуть вивчені, практику вихованці секції відточуватимуть на аэродроме у селі федорівці.